самое главное что идут реформы идут перезагрузка всей футбольной системы нашей страны и очень важно чтобы мы каждый раз сверяли часы общались и понимали правильном ли мы пути и по правильному пути или идем и в этом плане это будет был сегодня первый форум. Такие форумы будут постоянными, мы проедем всю страну, объединим все федерации, всех наших ведущих специалистов для того, чтобы именно на, на, в обсуждении всех наших новых реформ мы смогли выработать ту стратегию, которая бы дала нашему футболу на, на года развитие, которое системно бы поменяло как подготовку детско-южного футбола, так и результаты в будущем наших национальных и молодежных сборных. Что сегодня очень важно, чтобы я увидел сегодня, что активность всех наших федераций, мы приехало пять областей, и Крым, и мы увидели, насколько активно каждый участвует в разработке той стратегии, которая нам необходима как концепция развития украинского футбола. В этом плане мы наняли очень серьезного нашего стратегического партнера, компанию Ersen Young, и вместе с ними, и от УЕФА, вместе с УИФА мы сделаем так, чтобы ту стратегию, которую мы примем как концепцию развития украинского футбола, будет с лучшими выводами из прохождения таких же этапов успешных федераций, национальных ассоциаций в Европе и в мире. Такая модульная работа по направлениям даст максимально эффективную итоговую программу по которой мы будем жить в ближайшее время.